Всем привет, меня зовут Александр, я инструктор-проводник пешего туризма. Сегодня мы находимся в осеннем Карельском лесу, после дождя, все сырое, мокрое. Будем пробовать с помощью огнива развести костер. И находимся мы в таком лесу. Первое, что нам попадает на глаза, это береза. И сейчас мы попробуем чуть-чуть одолжить у нее коры, чтобы у нас были какие-то шансы. Немного неудобно это все делать и снимать. Я думаю, этого достаточно нам будет. Далее расчищаем место для будущего костра. Если у нас нет в округе имеющего уже кострища. Так вот мы сделали ровную площадку. И осталось теперь нам найти тоненьких маленьких веточек или сухих еловых. Пойдемте на поиски. Правила под елью в самом низу могут быть достаточно сухие и практически уже мертвые ветви, которые очень хорошо горят. Сейчас мы будем такие с вами искать. Вот здесь тоже внизу есть уже такие сухие ветки, и плюс они в самом низу от дождя страдают меньше всего. Вот такой у нас получился набор сухих веток. И дальше теперь ищем, стараемся небольшие, но уже сухие, более-менее палочки искать. Сухие палки могут даже висеть в воздухе, вот как мы сейчас здесь видим. Они, конечно, влажные после дождя, но внутри все равно сухие. И для начального костра нам вполне подойдут. Приготовили такую заготовочку из бересты. Берем огниво, берем ножик. Попробуем так немножечко построгать. Издалека. Есть. Это было немножечко нелегко. Все. Береста у нас загорелась. Дальше мы берем тоненькие веточки лиловые. Плотно не опускаем, чтобы не затушить. Вот, друзья, как видите, у нас получается уже такой небольшой костерочек. Ну что, друзья, у нас с вами получилось развести огонь с помощью огнива из сырых дров в мокром лесу. Как видите, ничего невозможного нет, способ вполне рабочий. Нас еще ждет много всего интересного. Подписывайтесь на наш канал, добавляйтесь в группу ВК и присоединяйтесь к нашим походам и путешествиям. Всем пока!